Сегодня многие люди не захвачены этой древней мифологией, а может что-то есть. А что же это было? Кто же стоит за всеми этими персонажами? Что же они себя представляют? Насколько это реально или насколько это приукрашено? Много артефактов, много истории есть, но часто не знаю, откуда -то она начинается, где-то она резко оканчивается. Истории, мифы, легенды, вся информация, которая есть, раскопки, которые производятся. Что было во время Содома гаморы что было во время потопа. НЛО, Атланты, Титаны, Демоны, Проя и много-много событий. Те личности, эти персонажи, которые были, а те божества, которые были а те герои разные, мифические и так далее. Кто это? Что это? И как это все сложить в одно? В этом поможет нам Бог и поможет Библия, потому что Бог позаботился о том, чтобы была Библия. Потому что от прошлого зависит будущее, от прошлого зависит настоящее. А еще что интереснее, знаешь, было же много авторитетных людей, в каждом народе были свои божества. И почему все-таки мы должны сфокусироваться на Иисуса Христа? Ты же должен понять, что во многих народах богов были тысячи. Как можно угодить тысячи богам? Вот, например, мировая история такая была, трое. Фильмы ставят, гадают, там, копают ее, нашли, да, было. И там война была 10 лет, вот за трое, например. И точно так же история описывает, знаете, боги там собрались, эти куча богов, и они не могут решить, кто же победит, или одна, или другая сторона. Туда собрались на эту войну сотни тысяч людей. И одни на тот момент герои мировые там, разных народов воевали с одной стороны, с другой стороны куча было других героев. У тех множество богов, у этих множество богов. И часто с одной и с другой стороны эти боги пересекались, люди верили одним и тем же богам. Знаешь, и когда читаешь эту мифологию, смотришь, эти боги сами сидят 10 лет и думают, так, кто же выиграет? Люди там бьются. Собрались все там, и амазонки, и троянцы собрались. Как же с этим совсем разобраться, представляете, да? А с другой позиции я так, как человек, думаю, а как же уходить сразу тысячи богам? Но когда считаешь, смотришь, даже если одному богу уходил, то другой начинает тебе строить козни. Вот цирк. Когда один бог, как-то проще, да? А когда их море? Проблема. И кто нам в этом может помочь? Библия говорит, что всегда были важны свидетели. Кто такой свидетель? Свидетель, современник или очевидец это тот человек, который существовал то время и который это видел. Библия она и дает всех этих людей, которые проверены, не просто какие-то мифы, не просто легенды какие-то и как эти реальные личности, они говорили о своем времени и как они описывали те события, которые происходили. Мы открываем и можем от самого начала видеть. Енах описывает историю грехопадения, как человек далеко зашел. Ной описывает потоп, образование нового мира после потопного. Авраам, например, который был за две тысячи лет до Христа. Кто сегодня нам может точно сказать, что было четыре тысячи лет назад? Точно может только сказать свидетель или современник, который был. Вот Авраам, например, там был. Кому тогда я больше поверю? Трижды ученому, красивой какой-то теории, или я поверю свидетелю? Конечно же, мы поверим свидетелю. Авраам и Сара это семейная пара, которая жила в Уре Халдейском. Ур Халдейский на то время представлял собой центр цивилизации, можно сказать. И это были не последние люди в Уре Халдейском. Как говорит история, что Авраам образованный, знатный, богатый человек, и жена его была из царского рода. Это значит, что эти люди, они были просвещены. И покуда они не знали действительно истинного Бога, были просвещены той информацией, всеми теми божествами, которые были которые присутствовали еще во времена Шумеров. И потом эти люди, они обращаются и начинают поклоняться единому Богу. Специалисты по божествам, множество божеств, становятся специалистами по последованию за единым Богом и становятся прародителями всех верующих людей. Да. Стоит слушать этих людей. Знаешь, это как сравнить, какой мы владеем информацией, если взять там, высокопоставленных людей, которые там, управляют страной, например, ну хотя бы минимум уровень там, депутаты. Там. Кто больше владеет информацией, скажите? Кто больше просвещен, мы с вами или они? Они намного больше просвещены, понимаете, да? И это люди были такого уровня, то есть которые были просвещены. Они знали вот эти там тысячи богов, все эти личности. И поэтому эти люди, они достаточно сознательный шаг делали. Скажите, если бы не было в этом смысла, могли бы они сделать этот шаг Авраам и Сара? Конечно же нет. Они реально понимали, с кем они столкнулись. Они реально поняли, с кем они имеют свое дело. И поэтому Бог специально избрал таких великих людей, известных людей, просвещенных людей которые владели и одной информацией, и которые действительно столкнулись с истинным Богом. Это какой человек должен быть Авраам, если в достаточно молодом возрасте ему достается красивейшая женщина? И если она в возрасте... почтенным И на нее смотрит фараон или какой-то царь, и она интересует. Это что за красавица? Досталась такая И женщина. кто же тогда был такой Авраам, что она досталась Аврааму, а не досталось какому-то знатному царю? И это еще показывает, что это непростые люди были. И дальше, если возьмем следующую личность, например, Иосиф. Прошло лет 200, Иосиф попадает к фараону. Он является вторым человеком в империи. Скажите: был ли Иосиф просвещен? Иосиф, он не отказывается от Бога и от веры. Фараон сказал, что Иосиф, он на самом деле знает истинного Бога, который Бог богов. И благодаря тому, что Иосиф был представитель Бога Всевышнего, он получил эту позицию. Теперь понятно, почему Бог избирал и давал такой высокий уровень этим людям у шумеров, в Египте, потому что это действительно древние истории, древние народы, для того, чтобы у нас не было путаницы. Что дальше он делает? Появляется такой Моисей. А кем был Моисей? Принц Египта. Взросленный во дворце фараона. 40 лет. Что это значит? В детей, в принцев, в них влаживали максимум новейших информации, технологий, все, что было, что есть и, и все, что будет. И этот человек, зная все божества египетские, зная всю культуру, обученный, можно сказать, специально предназначенный для того, чтобы управлять этой империей, разворачивается и следующие 40 лет посвящает, чтобы двигаться за единственным, единым Богом богов и царем всех царей. А, которого встретил в пустыне. Это что же за Бога он должен был встретить в пустыне, чтобы отказаться от всего. И сегодня, когда гадают, о, какие были боги там, или что там тогда было, Иеракл, Тесеид, Персеид, Прометей, Моисей являлся великим современником того времени. Моисей пришел, и написано, что Бог говорит, я произведу суд над кем? Над их богами. То есть Бог производил суды и над богами, и над народами. Точно так же написано, что Бог говорит, даже не называйте имен их. Почему Бог запретил говорить имя? Оказывается, все очень просто. Потому что вначале дьявол сказал, я буду тоже Богом. Потом мы видим, все эти падшие ангелы решили богами стать. Потом потомки решили все эти Богами стать, которые, кого они нарожали. И вот фараон Египта он тоже решил Богом стать. А всякий, кто хочет Богом стать, он бросает вызов самому Богу. И на земле тут появилось: что не гордец, то Бог. Бог говорит хорошо фараону, раз ты Бог, пойдешь вместе со всеми богами. Это вызов самому Богу. В конце жизни он обращается к еврейскому народу и говорит, чем они должны заниматься? Он упрекает их. Богами чуждыми они раздражали его и мерзостями разгневали его. Кого разгневали? Бога. Пишет современник, который жил во времена всех этих там Зевсов, Посейдонов, Прометеей, Яркулесов. И так далее. Приносили жертвы? Кому? Бесам. А? Кому? Бесам. Люди сегодня гадают, кто такой Прометей, кто такой Зевс, кто такой Посидон и многие-многие другие. Кто лучше знает, кто они? Мы или тот, который жил в то время, который был обучен, он же обучался, он же из царской семьи. Он 40 лет был принцем Египта. Он всю эту информацию знал. Он владел всей этой информацией, и он встретился с истинным Богом. Он отказался от всего, от всех хором, от всех, от всех достижений, которым, все, что Его светило, Он легко отказался. Почему? Он встретил истину. Вывод Моисея: приносили жертвы бесам, а не Богу, богам, которых они не знали. Новым, которые пришли от соседей и о которых не помашляли отцы ваши. Итак, кто-то сегодня думает, кто они были? Моисей говорит, кем являлись сети личности? Он говорит: они раздражали меня, не Богом суетными своими, огорчали а меня и я раздражу их не народом, народом бессмысленным, а горчу их. Ибо огонь возгорелся в во гневе моем, жжет до ада преисподней, и поедает землю, и произведение ее, и попаляет основание гор». Представляете, да? Какой гнев был у Бога. Огонь жжет и достает аж до ада. Серьезный Бог. Там и так жарко в аду, представляете? видите ныне, что это я. Я. И нет Бога, кроме меня. И я умерщвляю, и я оживляю. И я поражаю, и я исцеляю. И никто не избавит от руки моей. Скажите, есть ли еще боги? Почему он делает такие категоричные заявления? И кто это пишет от имени Бога? Моисей. Знаете, немного таких людей, которые были просвещены двухсторонне. 40 лет, пока он рос, он просвещался действительно как принц Египта. Это очень серьезно, образование быть просвещенным. Написано, был научен всей мудрости египетской. Представляете, да? Вау. С другой стороны, Потом он просвещается Богом. Это интереснейшая личность. Он встречает истинного Бога. И с третьей стороны, насколько важно каждое его слово. Потому что таких людей не так-то много за все существование истории, которые были настолько сильно занимали такую позицию или настолько были просвещены. И этот человек, он делает резюме, этот Бог, и нет никого, кроме Него, и только Он может спасти, а это все черти и бесы. Но многие люди, они делают ошибку, они сравнивают Библию с мифами, с теми. Это совершенно два разных момента. Дьявол, он лжец, а Бог — это истина. Бог говорит, я отвечу за каждое свое слово а дьявол не собирается отвечать. Его задача только была наплодить кучу историй и так далее. А Бог говорит, я несу ответ за все свои слова. Был такой Зевс, он был первый бабник на деревне. И он как юбку увидит, так кто-то и получается потом. То есть мы видим этот процесс, то, что было описано и в Первом мире, что падшие ангелы, не сохранили своего достоинства, соединялись с людьми. Дьявол и все эти божества пытались на базе этого создать как бы серьезную путаницу, что они были герои, они там, может, воины какие-то серьезные были. Да? Были какие-то героические поступки, но очень много было и приукрашено, много басен было. Но что делал Бог через Моисея или через Уцунавина, это совершенно другое. Если мы возьмем, даже когда Моисей начал высвобождать казни египетские, вода превращается в кровь, нашествие жаб, наказание мошками, наказание мухами, моровая язва, нарывы, град, саранча, тьма и смерть всех первенцев Египта. Это серьезные происшествия, это показано власть и на небе, и на земле, и повсюду. Это Море Моисей. разверзлось, и да. люди прошли по суше, евреи, дальше... Реки останавливали, повелевают светила, луне, солнцу. Другой уровень власти, силы. Читаешь там герой Геракл. То эти герои там за свиньями гоняются, поросенка дикого поймать надо, то бычков надо поймать, то там яблочки сорвать послали. Какие яблочки, какие поросята, какие бычки, представляешь? Солнце стоять и остановилось солнце. Вы чувствуете масштаб? Море стоять, море открывается. Животному этому миру мошкам повелевают и так далее. Это же несоизмеримые вещи. Почему? Потому что Бог через этих свидетелей, через Узнаймена, через Моисея, через них всех, Он показывал, кто есть Бог. Потому что Бог, Он все сотворил, и Бог на самом деле может всему это повелевать. И ты смотришь, то... да это червячки просто какие-то по все мировые герои по сравнению действительно с тем, что делал там Моисей, Иисус Навин или другие люди. Это... Какой там герой со своими мышцами? Насколько Бог дал людям увидеть истинную свою силу через этот израильский народ и давал возможности всем окружным народам примыкать к ним принимать завет. Любовь Божья потрясает. Дайте славу Богу. Аллилуйя. Иисус, слава.